как давать собаке облизать вас. Мне удалось добыть слюну собаки и посмотреть, что там обитает, ведь это животное никогда не чистит зубы. Для этого стекло размещаю под микроскоп. Зум 1000, и мы видим колонию грибков, а вокруг бациллы. Одинокая кишечная палочка, как она оказалась на языке, можно догадаться. А вот тут участок кишит активностью. Возможно, это фрагмент экскрементов. Ну а теперь подумайте 100 раз перед тем, как давать собаке облизать вас.